Друзья, здравствуйте! Хочу вам подсказать один очень хороший рецепт. Вот через терку натерла лук репчатый, а сейчас добавлю мед 1 к 1. И очень второй месяц кашля не могу, невозможно. Ничем не могу остановить этот кашель. Уже лекарств перепробовала. Но вот после этого, это вторая порция у меня. Вечером делала просто ложку меда и ложку лука, сока от лука. А весь этот жмых, который остался, я с медом приложила на грудную клетку. Вот успокоился кашель. В такое время я уже очень сильно кашляла. Сейчас вот вторую порцию делаю, и делаю это для всей семьи. Это поднимает, во-первых, иммунитет. Я совсем позабыла про это. Мне подсказала моя очень близкая знакомая. Будьте здоровы! Не могу не поделиться с этим.